Значит, смотрим поэтичный отдел. Поэтичный отдел подмочка. Вот эта штуканжетка разрыву верхнесу глобовой губы. Ну вот, в суде фрагментив вот так вот ниже. Вот такой перекос. И за перекос формируется протрузия. То есть вам надо сделать разного выровнять его такого тела сделайте такое дело. И обувь на спину. <laughs> вот мы отводим тазобедренный сустав. Видите, угол здесь должен быть 5-7 градусов. У вас здесь 45 градусов. Видите, угол между кушеткой и ножкой. А смотрим, эта ножка, она будет нормальная у вас. Вот, видите, мы разводим, она ложится. Вот здесь угол, в принципе, есть 5, ну, не за градусов 10. Видите, между кушеткой и ногой. Вот. А теперь вот эту ножку отводим. То есть вы уже знаете, куда смотреть. Видите, оно не отводится у вас. То есть они это тазобедренные суставы двигаются в разных плоскостях, потому что Вот мы отводим, видите, это разводится, это тазобедренный сустав, а этот сустав у вас не разводится. Это у всех людей Видите, не разводится. То есть у вас когда это, надо смазать тазобедренный сустав снизу. Она вам поднимает таз и пускает лопатку. То есть можно сделать развал перекос убрать. Вот, я этот перекос убираю. Естественно, шея у вас ушла вперед. То есть надо выровнять будет шейный, грудной и поясничное отдел. То есть это дело руками убираю. Вот. вот одна протрузия и вторая протрузия, видите? Ну тут еще третья вот есть между. Вот три протрузии есть, видите? Она не описана третьей. Вот, ну это же по кальке делается, как бы МРТ, э, вот. И мы сопоставляем, и ну, все сопоставляется. То есть у вас, вот видите, вот эта правая длиннее, а левая короче, видите? Это длиннее, а это короче, возможно. На сантиметр, видите? Разные ноги, потому оно разбило правый тазобедренный сустав. Вот видите, оно не находится, оно должно в вот лежать. Как, как левый, видите, левый ложится вот. Куполю, видите, тут норм, норма. Вот. А здесь у нас 45 градусов, видите, ну, свобода <свят> даю, видите, она дальше не дает. И вот паке вот нижние лопатки, это зимой грудной позвонок. Но тут явный, видите, тут, то есть вы увидите, мы все сделали, видите, и шея вперед ушла. То есть это поясничная, это грудной, 12 грудных позвонков. Он